Tere, mina olen teie eesti keele õpetaja Katrin Männimets ja see on eesti keele tund. Täna on 30. märts, esmaspäev ja meie tänase tunni jaoks teil on vaja õpikud, töövihikud, tavalist vihikud ja pastakad. Kõigepealt me töötame õpikus ja tavalises vihikus. Täna meil on uus teema. Sulle on kiri. Palun võtke oma tavaline vihik. Kirjutage tänane kuupäev 30. märts. Täna on 30. märts. Ja meie uus teema on sulle on kiri. Leti pepismu, sulle on kiri. Nii. Tehke palun õpikud lahti lehekülg 64. Ja tavalised vihikud peavad olema ka juba lahti. Обычные тетрадочки уже должны быть тоже открыты. И число должно быть записано. Täna me vaatame sõnu. Vaadake ka õpikust lehekülg 64. Praegu me kirjutame sõnu vihikusse. Запишем слова в тетрадь. Ну, с некоторыми моими комментариями. Te olete juba mul väga tublid ja te teate, et eesti keeles on palju liitsõnu. В эстонском языке очень много liitsõnu. Ну, я называю сложными словами, то есть слова, которые состоят из двух слов. Мы уже говорили про это, что в эстонском языке отсутствуют, так сказать, некоторые прилагательные, поэтому мы соединяем два слова, получаем новое. Ни. Teile õpikus on kirjutatud hästi palju sõnu. Me kirjutame kõik sõnad vihikusse. Pišem все слова в тетрадочку. Kirja ümbrik. Mis see tähendab kirja ümbrik? Что это такое? Что это значит kirja ümbrik? Ümbrik – это конверт. Kirja ümbrik – это просто конверт. Я перевод не пишу, вы перевод пишите обязательно в тетрадочку сами. Järgmine sõna on kirja paper. Mis on kirja paper? No, это бумага. Какая-то бумага для письма. Järgmine sõna on kirja täht. Что же такое kirja täht? Kirja täht – это просто буква. Kirja mark. Наверное, можно догадаться, очень похожее слово, väga sarnane sõna. Kirja mark – это марка. Kirja viga. Kirja viga. Viga – te teate juba. Viga – это ошибка. Kirja viga – это описка или опечатка. Järgmine sõna on kirja vahetus. Vahetus – это какая-то смена, обмениваться, что-то поменять. Kirja vahetus
Это переписка. Aga kindlasti on rohkem sõnu. Конечно, слов больше, которые начинаются на kirja. И мы добавляем еще какое-нибудь слово. Например, näiteks kirja sõber. Kes on kirja sõber? Kirja sõber, друг по переписке, да. Järgmine sõna, mis on teile õpikus, on kirjakast. Kirjakast. See on ka teile õpikus. Почему kirjakast ja kirjakast? Мы запишем так. Kirjakast у вас дано в словах. Это почтовый ящик. Но я бы еще хотела, чтобы вы знали посткаст обязательно. Нет, kirjutage kirjakast. Kirjakast on või võrdub posткаст. Почтовый ящик. Выучите оба, пожалуйста, эти слова. Nii, järgmine sõna teie õpikus on kirja saaja. Kirja saaja. Saama, это получать. Поэтому kirja saaja, это получается адресат у вас написано в учебнике. То есть получатель, тот, кто получит письмо. Ja veel üks sõna on kirja saatja. Saatma, это как раз таки отправлять. Kirja saatja, отправитель. E-kiri. E-kiri ongi meil, email. Pange tähele, et kiri, aga mitmuses on kirjad, pisma kirjad, nii kirid, kirjad. Надо запомнить. Kirja kirju ootama. Надеюсь, вы знаете ootama, ждать, ждать письма. И здесь надо тоже записать тетрадочку. Очень важное предложение. Ootan sinult kirja. Обратите внимание, ootan sinult kirja. Ждать от кого? ЛТ окончание обозначает от кого. То есть жду от тебя письма. Запомните обязательно это выражение. Ni, järgmine sõna, mis me kirjutame, on kirja vahemärk. Kirja vahemärk. Это знак препинания. Käekiri. Это почерк. Näiteks, sul on ilus käekiri. Või sul ei ole väga ilus käekiri. У тебя красивый почерк или не очень. Meilima. Meilima. On see sama, mis saatma meili, отправлять email, отправлять письмо. Может быть, даже saatma meili немножко чаще используется, чем meilima, но было бы хорошо, если бы вы знали оба слова. Nii, ja veel paar sõna on siis sõnum. Это сообщение. То есть эстонцы не особо говорят SMS, хотя можно так сказать. Они часто говорят слово сону.
Nõnda kak SMS sääbšenja sõnum. Ja teade, et on tuožu sääbšenja ili izvestia kakoeta apavišenja. Ну, и теперь мы подошли к самому главному. Два очень важных и очень похожих глагола. Обязательно себе запишите это. Они очень похожи, их постоянно путают. Сама, я сатма. Ну, как вы видите, разница в одной буковке. Давайте посмотрим на их формы. Сама. Сатма. Пишите, как и я, на новых строчечках. Для начала сделаем настоящее время. Teeme oleviku vormi. Oleviku vorm on mina. Ma kirjutan ka mina saan. Я получаю. И mina saadan. Я отправляю. То есть сама получать. Запишите себе сверху, например, сбоку, если есть место. Сатма отправлять. Мина сан. Я получаю. Мина садан. Я отправляю. Напишем отрицание. Ма эй са. Я что-то не получаю. Ма эй сада. Ну, я что-то не отправляю. Теперь прошедшее время. Я получил. Мина. Я пишу слово мина, но вы можете писать и ма. Это одно и то же, да, без разницы. Мина вэй ма саин. Это так называемый глагол исключения. У него в прошедшем времени си суффикса никогда не будет. Там будет просто и. Ма саин. Я отправлял ма сацин. А вот сат это обычный глагол, да, поэтому к нему добавляется си. Как образуется прошедшее время, мы с вами уже немножечко повторяли даже в предыдущих видео. Ни. Я ну это эйтус. Теперь отрицание в прошедшем времени. Я не получил. Ма эй санут. А я что-то не отправил. Ма эй сатнуд. Ма эй сатнуд. Вот. И знаете, что я забыла сказать еще? Это да, инфинитив. Да, инфинитив, конечно, очень важный, поэтому напишите, пожалуйста, куда-нибудь. Я напишу сюда в начало. Да, инфинитив тоже все очень часто путают, они очень-очень похожие. Не, сама, еще раз, это получать. И да, инфинитив у него сада. Сатма, это отправлять. И да, инфинитив сата. То есть, видите, разница буквально в одной букве. У вас из получать станет отправлять, если вы ошибетесь, и наоборот. Ни. Сына така. Он крик. Сыну он палью. Слов очень много. Старайтесь учить. Я поставлю вам квислет эти слова. И надеюсь, вы будете их повторять. Ну, вообще, это будет вашим домашним заданием. Ни. Аганют. Nüüd võtke palun oma töövihikud. Võtke oma töövihikud.
töövihikus, töövihikus on lehekülg 62, harjutus number 1. Võtke oma töövihikud, lehekülg 62, harjutus number 1. Ja, te näete erinevaid kirju. Või vidite razni pisma. Nam nužno dogadat sad, kuda ženi prišli. Ülesanne on siis selline, mis sa arvad, kust sellise algusega kirjad tulevad. At kuda prihodit pisma, katore tak načinajutsa. Algus, eto načalo. Nii, no esimene kiri. Dear friend, I'm writing you. See on teile kindlasti tuttav. Vom znakoma, naverna. Eda Anglia. Kak võt Anglia põestonske? Inglisma. Kak võt pismo prišlo iz Angli? Pismo kiri tuli inglismalt. Lt окончание откуда? Мы помним, да, что откуда это либо st окончание, либо lt окончание. У слова Englishma, Англия, будет lt окончание. Записывайте, пожалуйста, вот на строчечку. Kiri tuli Englishmalt. Nii, järgmine rida. Moi, terveisiä Suomesta. Moi. Так здороваются в Финляндии. Вы, наверное, догадались тоже по Суоместа. Очень похоже на Суоме, Финляндия. Как будет письмо пришло из Финляндии? Кири тули Суомест. К Финляндии, к слову Финляндия, добавляем ст окончание. Кири тули Суомест. Кольмас кири. Третье письмо. Kolmas kiri. Liebe Freunde, ich bin hier in Köln. Köln – это город в Германии. Köln – это город в Германии. Как будет Германия по-эстонски? Саксама. Саксама. Как будет письмо пришло из Германии? Кири тули Саксамальт. Кири тули Саксамальт. Ну и последнее. Здравствуй, дорогой друг. Откуда же могло прийти это письмо? Из России. Угу. А как будет Россия? Венема. И письмо пришло из России. Кири тули Venemaalt. Kiri tuli Venemaalt. Nii, ma loodan, et te kirjutasite. Ja nüüd palun töövihik lehekülg 62, harjutus number 2. Teine ülesanne, второе задание, порядковые числительные, мы с вами их уже проходили неоднократно, juba mitu korda õppisime. Teil on seal ka näide. Я вам напишу сюда в скобочках. Тоже 10 просто это кюмме, ака, но если мы хотим сказать когда, 10-го, то слово кюмме меняется, мы уже даже делали с вами табличку такую очень большую, как это все меняется. Кюмнендал майл, кюмнендал майл. В порядковых числительных у вас всегда будет присутствовать... Ну, если мы говорим «когда», «нда» всегда будет в слове присутствовать. Если только это не первый и второй. То есть первый и второй, там немножко
будет по-другому. Nii, järgmine on 0701. Для начала 01, что это за месяц такой? Первый месяц у нас какой? Ну, январь, да. 7 января. 7 это 7. 7-го. Попробуйте сказать. Подумать про себя. Мэльга. Сейцмендал. Сейцмендал. Януарил. Сейцмендал. Януарил. Когда? Миллал. Сюда запишу. Миллал. Вопрос. Миллал. Когда заканчивается на л. И наши все ответы тоже заканчиваются на л. Когда? Миллал. 7. jaanuaril. Järgmine 0109. Kõigepealt, mis kuu see selline on? See on september. Первого сентября. Как я говорила, один, первый, второй немножко будет по-другому. Но один, это вы знаете, это 1. Вот, первый это esimene. И первого esimesel septembril. Esimesel septembril. Järgmine on 0203. 0203. Mis kuus on? Что за месяц? Это март. Не. Ага. Meil on siin kaks. Kaks это два. А второй это teine. То есть есть разница, да, между типа, ну, два мальчика, kaks poisi, и второй мальчик, teine pois. И 2 марта, teisel märtsil. Teisel märtsil. Nii, 30 ja 10. Mis kuu see on? 10. месяц. Это что за месяц такой? Октябрь. Kolmkümmend, tridsati, kolmkümmend, tridsati, kolme, tridsatava, izvinjavus, tridsati, eta kolmekümnes, prosto tridsati, kolmekümnes, tridsatava, kolmekümnendal, октябрил. 30 октября. То есть, по сути, посмотрите. 10 десятого и 30-го мы просто добавили колме, но окончание у нас все равно кюмнендал. Колме кюмнендал. То есть у нас не будет такого, что там колмандал, кюмнендал. То есть не будет. Окончание добавляем только один раз в конце. Не, я вимене. Кокскюмент. Я кокстейст. Не, миску санзелине. 12 месяц. Всего месяцев у нас 12. То есть это последний месяц. Что за месяц? Миску сан. Сан децембер. Не, синон кокскюмент. 20, 20 и 20-го, какс меняется на кахе, кюмент, кюмнендал, децембрил, кахе, кюмнендал, децембрил.
Nii, kaks harjutust meil on tehtud. Два задания у нас с вами сделано. И у вас будет такое небольшое домашнее задание Возьмите, пожалуйста, три даты и напишите, что вы делаете именно в эту дату. То есть обязательно словами ее напишите, например, 10 мая я гуляю с друзьями. Да? То есть вот так очень просто. Или 20 декабря я покупаю подарки родным, например. Ну, потому что Рождество, скоро Новый год, да? Вот. Или 1 сентября я иду в школу. То есть, пожалуйста, цифры пишите полностью словами. И желаю вам удачи и хорошего дня!